Вот. Есть в Бужениново одно очень стоящее место, называется Плотина. Это если идти от станции прямо, вот если выйти со станции, идти прямо вот через частный сектор, никуда не сворачивая, вы придете потом к Плотине. Это два таких прудика, то есть, видимо, это был какой-то ручей, что-то типа того. А сейчас это что-то вроде таких двух озерцов. В прошлом году тут даже ребята купались. А в этом году тут что-то плавает черное, я даже не могу понять, это что, кто-то, я не знаю, машину что ли помыл или слил что-то, что это такое черное, это нефть или что это? Ну, наверное, что-то нефтяное. Вот, у нас очень люди любят, там, отдыхал где-нибудь, ну, машину заодно помыл или слил что-нибудь в озерцо. Типа, фиг с ним. В общем, такое место есть, это два озерца, разделенные таким перешейком. И вот на той стороне часто коровки пасутся. Тут очень красиво поют птицы по весне. Я это попыталась для вас снять. Вот сейчас так классно, сейчас стало вечер, наверное, часов 6 или 7. В общем, солнце что-то скрылось, погода испортилась. Днем было очень жарко, прям парило. Я думала, наверное, дождь будет или даже гроза. Но вот сегодня как-то погода испортилась, солнце скрылось. И такие облака набежали. Но птицы очень красиво поют. Вот вчера ночью был дождь, птицы не пели, хотя я специально вышла. Сейчас цветет сосна. Вот видите, если присмотреться, на ее ветках такие, как будто свечи кто-то зажег. На ветках. Как будто много-много свечей зажгли. На самом деле это цветет сосна, и если ее ветку качнуть, то целое облако такой светло-желтой пыльцы поднимется с нее. Вот. Я, в общем, пофотографировалась. Тут так приятно, свежо. Вот у меня когда плохое настроение, ну вот у меня бывает, когда плохое настроение, и вот у меня бывает свободный день, и вот с утра, что у меня было плохое настроение, я думаю, вот отпуск так быстро проходит, так и жизнь пройдет вот, мимо меня. А вот я потом вышла, пофоткалась, кошек поснимала. И у меня что-то, смотрю, моя кошка совсем какая-то вялая. И даже, собственно, визит к ветеринару тоже особо ничего и не дал. Вот. Мне кажется, просто ветеринар, скорее всего, он врач, он же соображает, он понял, что кошка просто пожилая, поэтому почистил ей уши и ничего особо больше, кроме капели, не стал прописывать. Вот, потому что кошка старенькая. И мне кажется, она плохо пережила. Они же с котом хоть и дрались, но они долгое время были вместе. И вот, мне кажется, теперь смерть кота подкосила еще и кошку. И она стала какая-то очень вялая после этого. Вот. Так вот. Вот это место красивое. Я сюда прихожу, у меня прям настроение улучшается. Но одно но, единственное, что нужно тут учитывать обязательно. Тут, так как, смотрите, вот на том берегу прям практически вплотную подходит лес. Еще елочки такие молодые. Вот. И, соответственно, представьте, тут очень много комаров. И поэтому, когда я для вас снимала в предыдущем видео, я попыталась снять АСМР с пением птиц, меня просто прям таки сожрали комары. Поэтому, когда у меня резко дергается камера, это значит, я просто вынуждена отгонять насекомых. Вот. Потому что комаров тут дофига. И да, в этом году что-то, видите, что-то темное поплыло. А это, может быть, даже не кто-то разлил, а может быть, просто вчера был сильный дождь, и, наверное, с берегов, как бы, наверное, смыло сюда всю вот эту грязь, наверное, смыло с берегов, и, соответственно, появились вот эти нефтяные пятна. Вот. А вообще, конечно, у нас люди любят после себя оставить кучу грязи, с одной стороны, с другой стороны, ну вот, ну, знаем же мы прекрасно, что у нас люди не любят после себя убирать. Ну, поставили бы где-нибудь вот на отшибе, вот там вот на выезде, контейнер большой для мусора. Вот и сбрасывали бы мусор туда. А то люди тут не видят никаких мусорок. И думают, оставим, кто-нибудь уберет. Вот. И так вообще тут очень красиво, свежо. Тут непередаваемый чистый воздух.
Он очень отличается. Тут, кстати, воздух Буженина, вот это реально, он очень отличается не только от Москвы, но и, в принципе, от таких городов, как там Пушкино, Сергиев Посад. Вот тут вообще не чувствуется какого-то бензинового запаха. Вот. Даже машин тут бывает крайне редко, но все равно что-то какие-то темные пятна, блин, по воде пошли. Машин-то вроде нет, и не ездят тут машины. Ну, в общем, вот так вот. Такой вот у меня сегодня вечер на природе. Но меня искусали комары. Надо было, конечно же, ноги, открытые участки тела. Естественно, надо было от комаров обработать спреем. Но я подумала, понадеялась, что сегодня жарко же днем было. Я думаю, ой, да ладно, я не ожидала, что появится будет потом такая облачность к вечеру. Я думаю, да ладно, что я буду сейчас поливаться этим спреем химическим. Думаю, зачем? Я лучше просто быстро пофоткаюсь и все. Но даже за это быстро, за это короткое время меня уже успели очень сильно покусать комарики. Прям впились. И, в общем, короче говоря, в Бужениново, ну, как я заметила, как и в Сватково, как и в Пересвете, из-за того, что это окружено, населенные пункты окружены лесами конкретными, комаров просто дофига. И тут, конечно, на природу куда-то, даже если вы думаете, что я ненадолго, все равно на природу тут, если вы ходите, надо обязательно что-то от комаров, иначе они вас попросту съедят просто, как меня сожрали. Вот. И вам будет уже не до природы. Так что обязательно. Пишите в комментариях, есть ли какие-нибудь народные средства от комаров. Мне вот одна девушка написала, что гвоздичное масло помогает. Кто-нибудь пробовал в реале, в действии это гвоздичное масло? Оно действительно помогает или это очередная легенда? Потому что вот мне сказали, что от кошачьих меток мандариновое масло, честно сказать, вообще не помогло. Но кот как-то, знаете, перестал метить. Это, может быть, он первое время так метил. Такая трава зеленая, кочки. Что конкретно вообще. Это такая, ну, болотистое место. Вот наступаешь, прям проваливаешься. Видите, вот эти вот, тут уже даже кувшинки растут. Так что, наверное, зря я сюда пошла. Прям чувствуется сырая трава. Мне хочется вот снять коровок на том берегу, как они пасутся. Ну, коровкам тут хорошо. Вообще в Бужениново тут вот странно, что еще здесь не выпустили свою марку каких-то молочно-творожных продуктов. Вот тут прям напрашивается какая-то, наверное, лечебная грязь, боже мой. Вот это вот лечебная грязь. Вот эта вот часть вот прям болото. Вот зря я сюда пошла, тут прям видно, где заканчивается нормальная трава и начинается такая болотистая, прям по цвету видно. Вот там вот нормальная трава. Вот видно прям граница, где кончается нормальная трава, и начинается какая-то вот такая болотистая часть. Заболоченность. Заболоченность тут нехилая. Тут такие первые цветочки расцвели. Беленькие. Забыл, как они называются. Ну, там ребята в футбол играют. В болотистой местности. Там что-то конкретно лес вырос. Какой-то прям, там просека была, а сейчас там прям лесной лес. И вот там вот пасутся коровки. Вот это тоже место очень красивое. Может быть, я в следующий раз тут пофоткаюсь, а сейчас меня уже закусали. В следующий раз, когда будет погода получше, ну, я не знаю, какая это будет. В этом ли это будет году, когда погода будет получше.
Я сюда приду, вот сейчас сниму для вас еще раз. Панораму такую. Так что фоткаться прикольно ходить сюда. Тут никакой фотозоны можно не делать, только заранее обшикаться от комаров. И, в общем, куда-то туда пошли, на ту сторону. Пошли коровки. Лягушки заквакали. Куа, так важно так. Куа, куа, куа. Считается, если лягушки живут, значит вода чистая. Но вот насчет чистоты воды я, конечно, как-то очень сомневаюсь, несмотря на кваканье лягушачье. Птицы прям стараются, заливают. И лягушки все поет, все живет. Вся природа хочет секса. Прям, ну, весна же. Фу. Пойду я куплю кошкам корм. Сегодня кошки у меня гуляли. Бедные мои ноги все покусаны уже комарами. Кошки у меня сегодня были на прогулке. Серый кот был первый раз на улице. Это был его дебют просто. Он дебютировал. Так. Собственно, вот такое вот прекрасное. Такой вот буженейрос чудесный. Коровы ушли куда-то туда. Ладно, пойду и я, а то одной мне тут даже жутковато оставаться. Вот. Такие вот дела. С вами была Марина Морлок. Я с таким вот со штативом. В общем, спасибо всем, кто меня смотрел. Всем счастливо. Пока-пока. Подписывайтесь на мой канал. А лучше отписывайтесь, так как я боюсь, что у меня накрученные подписки. Лучше наоборот отписывайтесь от моего канала, пока его не заблокировали, пока его не удалили. В общем, с вами была Марина Морлок. Ставьте лайки или дизлайки, пишите свои комментарии. В общем, такая тут красота. Всем я желаю удачного лета, всем счастливо и пока-пока.